так Виділили і не виділив на що на то, що люди здають роді, пусть, пусть не дають, пусть її. не здають, не здають, що їх право скинули собі, а ні, за такі ми запланували бюджетним нашим установам поточне їх утримання, не беручи до уваги те, щоб в цьому році по майже по всім бюджетним установам відбувалися. Багато ремонтів, якихось закупівель. Це все ми до уваги не брали. Ми знімали ці видатки поточного року. І по рекомендаціям Міністерства фінансів, скажімо так, от, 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 первоначальний бюджет минулого року зростання на 107,4%. враховані були там по ну, такі точечні, скажімо. По закладам освіти, допустим, придбання миючих засобів, це ми вже не перший рік робимо, закуповуємо з місцевого бюджету миючі засоби. Ці видатки були враховані. Який є вопрос? Я не пропустив. Ми закупали в 2018 році миючі средства. Якщо так, да, то на яку суму? Я сейчас не помню на какую сумму, я помню четко, что по детским садам на 19 там 110 тысяч. Где-то в этих пределах может быть немножко меньше, сумма на 18. А скажите. Почему я не понимаю сейчас помнить результату? Потому что закупается частями, она не сразу на несколько не Скажите, а увеличилась помощь в системе образования в плане того, чтобы снять нагрузку с родительских комитетов и с родителей? по, по, по взносам точнее, не вы, <р Moi> точнее нет, я понял скажите мы больше в этом году будем выделять денег с бюджета в системе гороно чтобы люди не покупали ведра там и все и все остальное или не заложено больше не так? все полностью вот смотрите когда я обратился э, к вам к исполнительной власти да и когда я вам задал вопрос, знаете ли вы, что в школах ведется сборы благотворительные на то, на то, на то, на то, вы мне дали ответ, что вы этими деньгами не распоряжаетесь и знать вы об этом не можете. Этот ответ я получил от вас официально, так? Тогда я задал вопрос в системе Гору, да, так? Скажите, вы можете мне показать кашторис на год? И как эти деньги все ваши, ваши, наши тратятся. Да? И когда я получил Кашторис на год, это было 15 января, 15 января в Кашторис Горанов вбивает полмиллиона, что оно получит уже благотворительный взносы наперед. Точнее, откуда? Я задаю дальше вопрос депутатский. Но если вы не контролируете благотворительные взносы, то почему же вы... 15 января в начале года в Кашторис школ влаживаете в графу полмиллиона. Точнее, вы уже рассчитываете, что вы их получите. На что вы мне даете ответ? Эти деньги мы получаем, сделав анализ по всем предыдущим годам. Потому что эти суммы действительно были необходимы для того, чтобы, допустим, в 2018 году решать вопросы. Ведра, туалетные бумаги, Моющие средства, пакеты мусорные, охранник, который там находится. Весь перечень примерно из 45. Ну хорошо, если вы хорошо делаете срез, и вы правильно делаете срез, что действительно этих денег не хватает из года в год. Почему же мы не выделяем как депутаты деньги из бюджета именно на эти нужды? Но вы же понимаете, что они нужны? Это элементарно. Это те же самые вз... э, благотворительные внески. Только есть, которые контролируются, это которые идут на счета благотворительных фондов, если они открыты при школах. А есть, которые распоряжаются просто наличными, не спасая, допустим, школу, там, э, делая качественным там, образование, наши условия и все остальное. Почему мы, как депутаты, не, действ... не помогаем действительно жителям сэкономить вот эти копейки, чтобы... Они не закупали мелочи, и, кстати, там все, все школы, все школы э, закупают благотворительными деньгами, которые не идут по счетам благотворительных организаций. Опять же эту химию, опять же это моющие, опять же кульки полиэтиленовые, опять же туалетную бумагу, просто... плитку и все остальное. Скажите, мы в этом году выделим на основании, мы же с вами год работаем в этом направлении, год. Я, кстати, завтра готовлю депутатский запад, чтобы Анатолий Павлович его поставил на голосование. депутаты, которые здесь, они должны понять, в чем суть. В чем суть? Потому что люди действительно не понимают, почему из года в год одни и те же проблемы, а депутатский корпус никогда не слышит. Дайте им больше денег, дайте горно Пусть они закупают эти полиэтиленовые пакеты, пусть они закупают туалетную бумагу, пусть они закупают ведра и все остальное, но мы получается мы не слышим этого. Но зато что ли, с полмиллиона в январе забиваем это ваши официальные? Вы Светович, вы да. да, да, потому что может кто-то, кто-то может не услышал, образно говоря, да? И мы этих полмиллиона, которых нет, мы уже начинаем тратить, а потом говорим. А какое мы имеем отношение к благотворительному фонду? Это прямое. Вы их каштори забиваете в январе. Вы задали вопрос. Да. Вы поняли, что я, я поняла, есть благотворительные НЭСКИ, это подразумевается такие надходжения бюджетные кодексы, в том числе в, в составе спецфонда и властных кошек бюджетных установок, и благотворительные фонды, которыми распоряжаются родители. Правильно? Смотрите, что должна забеспечиться держава? Нужно забыстачивать историю да, обучения да, и получения образования. Учебники, пасты, учебники, пасты, качественные, достойные да, качественные. Моющие средства мы пошли по этому пути. Если вы говорите, как да, там будет, не хватает. Но когда родителям хочется, чтобы их дети, допустим, сидели в кабинете, езжали с двумя шторками с слю, люшками, это право родителей. Почему мы должны в это Вот это мы не вмешиваемся. Желают родители украсить кабинет для своих детей, это их полное право. Что касается инвентаря, то я думаю, что там не проблема. Я не помню точно перечень, какой был заявлен в этой сумме 110. Я вот зафиксировала просто по месте 110 моющих по детским садикам. Но я считаю, что туда вполне может войти та же туалетная бумага, те же пакеты. Это не есть проблема. Вот. А что касается полмиллиона планирования, то Горомо все правильно делает. Существует определенный порядок планирования. И если три года им надходывают благодененности, где это не обязательный день. Это может быть родители купили какую-то краску, может быть какой-то предприниматель подарил им эту краску, они ее натурально приходят в деньгах, соответственно, это является благодененностью. Есть если разъяснение, что все-таки моющие средства мы должны обеспечить. Как мы же обеспечиваем. Вы не в полном объеме обеспечиваете. Вы садики обеспечите, а школы да, смотрите, вот нет. И садики, и школы заложены, э, в этом году заложено в проекте бюджета, в бюджетном западе установ и организации, в сады и школы заложены моющие средства. Вот я просто, я вам объясняю, что я запомнила цифру 110 тысяч, это детские сады. Точно есть и по школам. Завтра они у меня, вот они в бюджетном западе запросили 110 000 тысяч расписали, я не срезала, не дала 50 там, или сказала, что этого много. Я заложила 110 тысяч. Значит, то Свита просчитала, <соединяющие> что именно этих денег им на год хватит. Сарики, <соединяющие> <соединяющие> Смотрите, вот, знаете, вот я вам просто объясню, что покупали за родительские деньги. Это есть официально. Просто я не могу понять, где вы грань пробиваете того, что мы должны и мы не должны. заюшечки. Я, я согласен, заюшечки каждому свое. Да, властные бюджетных установок, это властные кошки. Смотрите, школьная мебель, подручники, компьютеры, шторы, двери между перегородки, между туалетами, будивельные материалы, плитки, шпаклевка, диски, веники, ведра, побутовая химия, лампочки, туалетный папир, сметевые пакеты, журналы, смотрите, журналы, папир, папир А4. А знаете, что самое интересное? У нас еще в я хочу, чтобы вы узнали, что покупают за родительские деньги. Вы слышите меня? Если я на сессии, я здесь могу говорить. Понимаете? Так вот, еще самое интересное, у нас медикаменты для аптечек для аптечек в некоторых школах отсутствуют. Вы зайдите, пожалуйста, в школу. Если вы не хотите зайти, ну давайте опять мы зайдем и покажем, что медикаментов в аптечек нет. Вы знаете почему? Потому что благотворительных знасков немает. Уже нет, деньги закончили. Вот это все есть официально то, что люди покупают за свои деньги. А скажите, о чем мы не выделяем с бюджета денег, чтобы люди не покупали вот это? Это не шторы здесь все. Давайте разделим, что мы можем, а что мы не можем. На что у нас есть деньги, на что у нас нет денег. Мало того, зато другие, другие, кто распоряжается, они бывают закупают слишком дорого что-то, не экономят. Они не хотят экономить, потому что вот не могут, не хотят, не получается. Почему мы не слышим, не слышим того, о чем говорят родители? Вы обижаетесь, пожалуйста, не перебивайте меня. Вы обижаетесь на то, что много пишем. Так никто не хочет писать, но вы же не слышите. Вы в прошлом году, по когда я просил выделить 60 тысяч, что вы сделали? Вы купили за них стульчики. Это первые стульчики были. Потом вы купили их ими на этом все закончилось. Я прекрасно понимаю, о чем я говорю. Вы не слышите, и пока вы не будете слышать, вы будете читать. Вы, мы будем писать все равно, когда-то истина наступит. Поэтому моя просьба, чтобы депутаты, чтобы депутаты все услышали, и здесь ничего нету такого, как найти все-таки деньги. И, и, освободить, детей. освободить родителей от таких и поборов. Есть? Вот ну, и все. Я не сдаюсь, никто не забудет. Олег Иванович, я тебе только вопрос вам задам. Вот вы хорошо поднимаете вопросы. Правильно, это ваше право, как у депутата, вот как мое, как ваше. Вы с этим вопросом, вот кроме того, что вы пришли сейчас, если вы хоть раз были у начальника Федора города, прийти просто и сказать, объясните мне, что, ну вот, если что непонятно что-то не неправ... я вынесу на э, депутатский э, обзор общих комиссий может самому прийти разобраться а вы пришли прям рассказываете вот как как все новое. вам ответили в рамках вашего вопроса все ответы ваши есть у меня на бумаге еще вопросы есть когда... Нет. Нет, следующий переходим пожалуйста так вы не ответили так выделили или не выделили в этом на году. что на то что люди сдают да, пусть родители да, пусть не сдают деньги пусть не сдают деньги еще одно, можно еще такой вопрос? Скажите, если у нас в школах есть охранник, почему он у нас неофициально, не оформлен, и мы не находим денег ему платить? Или охранник это личное? Мне просто лично. Точнее, он не несет никакую ответственность. Охраняли. У него статут. Есть охранник, а что он может? Уроки в nee, учебное время, охраняются. Где это подключено? центральной Централизация нет, находятся сторожа. В учебном процессе не предусмотрены охраны. Кто такие сторожа? Послушайте, дайте мне вывод. Кто такие сторожа? Можете мне объяснить сторожа? Кто такие? У нас у нас есть в нас есть структуры сторожа. Я не могу понять, есть они у нас оплачиваются с местного бюджета. Точнее, родители не должны сдавать да, на охрану детей. Ночной сторож. У, у нас не должны сдавать на оплату ок охранной сигнализации, конечно, не нужны. Но если родители хотят, чтобы с 8 до 2 сидел в школе охраны, это их право скинули себе. Вы, они значит, это за хотели. Доброгодницы. Наталья Степановна, очень большое. Можна я також так, роз'яснення не так. там справжувати, що ми в 9 школі, коли вже я не пам'ятаю скільки років, але вже давно у нас охоронець існує, і це запровадили самі батьки, батьківський комітет, коли ми організували свою благодійну організацію світочі. Батьки запропонували ось е, запровадити таку посаду як охоронця. Але так як ми е, у нас не було коштів звідки оплачувати, тому батьки. Самі і спонсують цю, цю особу, тому з кожної сім'ї у нас цього року, кожного місяця, ми, плачує, ми збираємо 4 гривні. Це я можу пояснити, але ну, це, це власна да, ініціатива батьків. З восьми до півтретьої чи до трьох до, до ця людина у нас. Працює, але це знову ж таки, це ж ми ж не під нажимом, батьки самі запропонували, ми погодилися, да, нам краще. Знаєте чому? Тому що діти не вештаються в нас. Дев'ята школа специфіка нашого мікрорайону, що там у нас вулиця і в нас немає огорожі, тому ми і знайшли вихід з цього положення. Це щодо охоронця. Але сторожі, сторожі ж у нас є як посадові особи. Є ж у нас є як посадові. Да. В штаті установи. Штаті тому тут питання виникнулось таке. Я не знаю в інших, в гімназії чи є в чистого є, де є деякі школи, деякі садочки, які знаходяться під охороною. Є деякі, де неможливо встановити охорону, тому там працюють старші.